Люди продолжают стоять уже, собственно говоря, третий час. И характерно, что здесь заложены мешками с песком окна в лоб. Сожжена На 8:30 утра. На 8:30 утра написана повестка, вы вручили на руки только что адвокату. На 8:30 утра. Повестку вручили в 8:30 утра адвокату. А когда вручили эту повестку? Только что. Он сказал, что уже... Адвокат там вместе с ним. Вместе с ним. Не выпускают, не выпускают. Оснований для задержания, понятно, нет, если повестка уже подписана, но все равно не выпускают.